Мы просто так не уйдем. Гони монету. А пиво? Заводи баранку, шевели пулками, отъезжаем. Мужик, я не в курсе, чё кого. А такси даме кто вызовет? Во-первых, молодо выглядишь, на такси разъезжать. Во-вторых, бонусы нужно оговаривать заранее. И в-третьих, кто же за нас будет сортир драить и цветы поливать? Так что, добро пожаловать на бок. Ваша койка справа от параши. 3 месяца спустя остыла голова, я вышел из больницы. На дворе была уже весна, мой друг мне помог найти адреса и